Всем здравствуйте! Сегодня, как и обещал, хотел показать лайфхаки, так сказать. Один по поводу насоса аромаэссенции. На самом деле это просто звучит так грозно, может быть. Это обычный насос, который подает ароматическую эссенцию в парорастворимый, в паропровод, он парорастворимый, соответственно. И вы сидите, дышите ароматом, не просто обычным паром. Вот, например, каждый производитель по-разному делает. Харви делает так, что он запитывается в парогенератор непосредственно и управляется с пульта управления. Например, Парамакс делает отдельный прибор, который настраивается по времени и по количеству миллилитров, которые добавляются в систему, то есть в паропровод. Вот, в принципе, и все. Я подумал, что как бы можно немножечко денег сэкономить, у кого есть руки. Система очень простая. Я нашел на рынке вот такую вот кнопку. Влагозащищенная кнопка, она не боится влаги. Для этого нам нужна вот такая кнопочка, ну или подобная кнопка. Вот на 150 ватт трансформатор, даже обычный для светодиодной ленты пойдет. И бачок омывателя 3-литровый от Газели. Вот в принципе все, что понадобилось. Я вот прям буквально недавно все это собрал за 5 минут. Что получается у нас? Эта кнопка чем хороша? Во-первых, то, что она светится. Есть разные цвета у этих кнопок. Зеленые, есть красный, синий, любой цвет. Она монтируется в стене непосредственно там, где вы хотите. Например, где вы сидите возле лежака, в стене можно ее смонтировать. Вот у меня будет она в стене, потом покажем. Она хороша тем, что помимо того, что она влагозащищенная, она еще с подсветкой. То есть, когда вы сидите в тумане, например, вам не надо там на ощупь что-то лазить, она с подсветкой. В принципе, конструкция проще пареной репы, да, то есть вы бачок ставите где оборудование, кнопку выводите в стену, ну, трансформатор тоже вешаете где оборудование. И у вас в стене просто светится вот такая красивая, аккуратненькая хромированная кнопочка, на которую вы нажимаете по желанию. И сколько хотите, добавляете аромаэссенции в систему. В принципе, вот и все. Кто-то может что-то другое придумать, но мне кажется, проще уже даже, как говорится, некуда. Вот такая незамысловатая конструкция получается. Работает, двум заказчикам я эту систему сделал, все довольны, у всех работает, все хорошо. Это первый момент. Второй момент, конечно, немножко посложнее. Называется он паровая турбина, или еще в интернете можно найти паровой камин для хамамов. Что это такое? Это труба, грубо говоря, нержавеющая обычно, в которую заводится воздух и одновременно труба с паром. Пар с воздухом перемешивается, и благодаря этому температура его чуть-чуть понижается и становится более густым и таким, как облако, прям можно сказать. Тоже это дело продается, я недавно смотрел в интернете, финский такой. Причем одна труба, вообще смешно. Труба практически одна с решеткой там и с резьбами стоит 60 тысяч рублей. Ну, конечно, кто-то может и купит себе такую. Я нашел другой способ. Что я для этого нашел? Сейчас я вам покажу. Пока это, конечно, начало, потому что не все так быстро. Итак, канальный вентилятор. Обычный я взял. Вот он в 125-ю трубу залазит спокойно. Потом есть переходы. Вот я уже подобрал, подогнал. Переход плавно сводится к 80-му диаметру. К 80-му диаметру, потому что у вентиляционщиков есть 80-е гофры алюминиевые. То есть этот вентилятор будет стоять где-то под куполом. От него будет алюминиевый гофр идти. И соединяться она будет вот с такой штукой. Нашел 80-ю трубу дымохода. Нержавейка. 80. Наши любимые китайцы прислали мне вот такой трап сливной. Решеточка у него застегивается, очень удобно, латунная, она будет смотреться в стене очень красиво. Она прям в этот 80-й в притычок вошла. Вот. Я ее здесь опаяю. Сюда, соответственно, будет засверливаться, припаяются резьбы. Одна будет, соответственно, резьба с паром. А вот этот переход с 32-й трубы на, тут какой диаметр-то я даже не посмотрел, на 63-й. Но наружный диаметр удивительно тоже 80-й. Сюда он заклеится, и получается сюда будет поступать воздух под напором, под вентилятором, а в середине будет труба с паром. Эта труба будет
встроена в стену, соответственно, рассчитана будет заподлицо с мозаикой, чтобы она красиво торчала из стены. Я буду ее резать пополам и загинать вверх вот так. И она у меня будет, по сути, вот так стоять в стене и выходить уже декоративной решеткой внутрь хамама. И отсюда будет валить, соответственно, пар. Ну, это как бы так на пальцах, грубо говоря. Когда все это будет смонтировано, я это еще раз покажу, пока мы плавно к этому идем. Вот такие небольшие секретики я вам рассказал, на которых можно сэкономить и благодаря которым хамам ваш будет намного лучше и приятнее в нем будет париться. Ну а пока-пока. А можно еще и не сэкономить, а на этом можно еще и заработать. Ну да.